Желаю вам продуктивной недели! Хотите читать мысли без слов? Да, то нам по пути. С вами словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Туловище. Стресс. С линцой двигайтесь навстречу атакующему вас стрессу и сопротивляйтесь его инерции, когда он продолжает давить на вас. Шум, строгий распорядок дня, время, всегда летящее слишком быстро, беспредметная болтовня, телевидение и так далее. Вот некоторые из носителей стресса, от которых нужно научиться защищаться. Положение туловища – своего рода соматический барометр, указывающий вам на уровень стрессовой нагрузки. Продуманная праздность – идеальное антистрессовое средство. Если вы хотите дожить до глубокой старости, спите помногу. Поставьте лайк, если больше узнали про туловище. Завтра расскажу про тыльную сторону рук и что она символизирует. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.